до завтрашнего дня сумел ты ощутить. Должна быть чистой земля, небо чистым быть. Пасти поля, леса, луга и чистую гладь, и всю землю можешь только ты, разумный человек. О чем грустишь, Байкал, любимый, о чем вздыхает твой прибой? И кто-то злой неумолимый полой глумится над тобой. И мне Байкал вздыхал в ответ. Я жил на свете 1000 лет, никто меня не обижал, напротив, всякий уважал. Но за последние 1/2 не узнаю я человека, как будто чистая водица ему вовек не пригодится. Байкал один на всей планете, другого просто не дано. Мы все твои, Байкал, мой дети, и жить с тобой нам суждено. Правило славное, вода в жизни главное, за чистоту ручьев и рек, чтобы здоровым был человек.